Так, ребят, всем привет. Значит, скрип не прекратился. Снимал косточку. Получается, самый быстрый способ — это внизу подлезть, открутить. Прям даже не снимая колеса, можно открутить, убрать шток, вылезаете из-под машины и качаете. Если скрип идет плавающий, кстати, самый первый проверяется плавающий, но у меня это исключено, потому что я вместо плавающего сайлентблока сюда загнал обычный сайлентблок. Плавающий стоит, сколько там, наверное, 1000 точно стоит он сейчас, на время июнь 22 год. 1000, а может и больше, не помню. А такой 400 рублей CTR. Просто обычный сайлентблок, что вот тут стоит сайлентблок, что здесь сайлентблок. У меня плавающих нет, я их исключил в прошлом году. Дальше, значит, эти резинки в идеале, там в идеале. Год только всего прошел. Косточки. Так, значит, проверил. Ну, вроде бы ничего. Смазал еще раз допом, поставил. Ну, на снятый шатал ни хера. Скрип идет, поставил, скрип такой же. Дальше, вот он рычаг развальный. Я что сделал? Сделал пометочку. Вот он получается у меня центр. Вот центральный. И у меня совпало здесь на кузове. То есть две метки на кузове и на болту совпали. Значит, поставил, ну, прочертил отверткой, чтобы все четко было ровно. Снял с этой стороны. Вот только сейчас доперл до меня. Надо было немного помучиться, снять сперва шарнир. Ну, так-то по звуку прям слышу все, звук отсюда. Шарнир тем более взял 2 шприца по 2,5 куба, получается 5 кубов, загнал сюда внутрь. Скрип не прошел. Ну и я тут, прежде чем отворачивать здесь, я загнал масло сюда. Нифига, скрип не прошел. Я открутил, значит, регулировку развала. Начал вот так вот двигать. Да, скрип был. Вот, был неплохой скрип. Ну чё, решил отворачивать, значит, шарнир. И уже искать причину здесь. Хотел пыльник, ну, снять пыльник, отодвинуть еще там, или смазочки, или масло нафигачить. В итоге вот даже гайку открутил. Сейчас попробую показать. А, вот видно, гайка откручена. Значит, открутил. Ситуация какая? Не выбивая. Ну, так что-то я взял вот так. Раз пошатал, скрипеть перестал. Ну, тише точнее. Я еще раз, хлоп, перестал вообще. Вот сейчас, как можно наблюдать, все, тишина. У него износа нет. Все, он не стучит, не долбит. И ходит очень туго. Если бы он был пофиговый, он под своим весом вот так вот, ну, он опустился бы. Это нифига не опускается. Усилий нужно прикладывать, чтобы он опустился. Рычаг-то в идеале. Минус какой? С завода, как я понимаю, сюда не набили смазки. А может быть набили, но очень мало. Ну, в общем, зафигачил я масло. Вот даже, ну, блестит его откуда-то сейчас выдавливает. Ну, в общем, все, что лишнее выйдет нафиг. Ну, будет тут маслице, ну и хер бы с ним. Вот. Теперь я точно знаю, как говорится, куда лезть. Это шарнир развального рычага. Ну, сейчас теперь обратно буду собирать и дальше делать. Вот. Также в планах поставить опорники новые. Они новые стоят, но стук идет. И стук такой прям, блин, не детский. Не нравится, короче, мне. Даже вчера с женой ездили, жене тоже стук не понравился. Вот. Значит, ну, как все говорят, все бедствуют, то, что и тут беда в опорниках. Буду менять. Ставить от Шкоды Суперб.
Они вроде как подходят тоже, там только отверстие рассверлить немного. Но рассверлить это не беда. Вот. Значит, жду опорники и жду пыльники, потому что вот эта шляпа мне вообще не нравится. Ну, блин. Короче, у корейцев просчет насчет этого. Ну, в принципе, по дорогам-то по идеальным она стучать не будет, барабанить. Но по нашим дорогам тут нужно делать, чтобы все мертво держалось. Так что вот такая система. Так, собираю. В прошлом видосе, кстати, ребят писали. Блин, спасибо, конечно. То, что отозвались, там начали свои идеи подкидывать. Ну, то, что, ну, все, в принципе, говорят, то, что это плавающий слимблок. Но у меня его нет, вот в чем прикол. Вот. Так что дальше. Даже ради этого дела, блин, даже монтажку пришлось купить. Но теперь у меня монтажка есть, и это вообще можно всю машину сделать. Так, все, всем спасибо за внимание, всем пока. А, кстати, скоро будет видос по обслуживанию тормозов. Значит, ручник, такие тормоза. На машине уже, получается, 3 года в сентябре будет. Тормозные колодки ни разу не менял. И что-то я с каждым днем смотрю, они туда вот все сильнее и сильнее утопают. В общем, надо поменять и что-то думать со стуком вот этого суппорта. Вообще всех суппортов. Ну, блядь, это беда. Думаю сделать, просверлить, как многие говорят, изнутри. Просверлить до середины. Поставить пружинку от классики, от ВАЗовской. Тоже, наверное, займусь этим вопросом. Насчет пружинки я сперва думал, да ну, да нафиг. А потом так что-то меня осенило. На Жигулях, на десятке колодки идут. Значит, у них посередине не ровная поверхность, а выступ такой. И проволока пружинная, там прямо так наматана и приклепана к этому выступу. И когда ты ставишь суппорт, ты упираешься в пружину колодок, тем самым поджимаешь колодки к скобе, точнее к корпусу, вот, к кронштейну, вот, и прижимается суппорт. Все дело ставится, и получается он вот так вот люфтить не будет, ну как минимум не будет стучать. У меня на десятке за сколько? Так, 310 тысяч я на ней накатал. За 310 тысяч никогда ни дня не стучали суппорта, ни дня. Клинить клинил, да, один, и все. Но стучать никогда такого не было, потому что эти пружины, которые стояли на колодках, они, получается, упирались сюда, прям в скобу, стояли немножко в распор, и все, и этого хватало для того, чтобы не стучать, не болтаться. А тут он, блин, сейчас. Это беда. Это уже конкретно беда. Но буду делать, дорабатывать. Так, все. Теперь всем спасибо за внимание. Всем пока.